И всем привет, ребята! И мы сегодня будем играть в страшную игру Винтель. Давайте начнем игру. Начать игру. Давайте поиграем за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Давайте подождем рекламу, чтобы просто это не ждать, а что скучновато. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Логично. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Маньяк чел. Погнали. Опа. Это мышки. Открылась, кстати. Нужно выбираться отсюда. Это логично, брат. Семь. Ладно. Код я пока не знаю. Наверное, здесь надо будут вводить. Здесь тоже ничего нету. Может, мне еще отмычку или не знаю. Так. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться за мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел. Да, блин, у меня здесь царапина на телефоне, не могу прочитать. Далекую, наверное. Далекую часть дома. Я выбрался из клетки и начал отсматривать комнату. В попытках найти выход, входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего пытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток и юг. О, 3. Погодите. 7. 7, 3. Это надо искать цифры. 7, 3, 1. 7, 3, 1. 7, 3, 1. Так, где еще может быть? Семь, три, один. 7, 3, 1. 7, 3, 1, 2.
Панель управления выключена. Панель управления выключена. Ключ за стекло. А как нам проломать стекло? Нам нужен молоток, наверное. Заперта с другой стороны. А можно что-то здесь открыть? Или молоточком, я не знаю. И только одна открывалка. Больше ничего нету. Блин, я не знаю, как отсюда выбраться. Я думаю, что в коробках что-нибудь есть. Нету даже в коробках. А это что такое? Молоток. Давайте лучше выключим. Давайте разберем. Нет, нет. Что это за шум? Что за фигня? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Давай, уйди отсюда. Я наконец-таки нашел молоток, ребята. Я думал, что это будет молоток, чтобы там стекло вот. Теперь сидим тихо. Тихо, тихо. Так, Погоди-ка. погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Куда послала? Эта веревка не могла упасть сама. Ой, это было больно. Надежно заперта. Ладно. Наш замок есть. А чего у нас замок? Ключ, у меня есть ключ. Для чего я ключ нужен? У меня есть ключ, и для чего же он мне нужен? Эта дверь, в принципе, не открывается. Это на замку. Здесь ничего нет, ничего нет. Так. Ну, здесь что нету. И застану сюда. Топ. А, это что такое? Ага. Пожарный шкаф. Закрыт на ключ. И оплом ворон. Пожарный шкаф. Ну, открывайся. Это невозможно.
пройти. Что здесь надо делать? Меня один раз убили. И в принципе я больше ничего не нашел здесь. Скриншотик сделаем. Да, это ничего не поможет. Только помогает скриншот. Где? А, что можно как-то? Ну, наверное, надо как-то выбить что-то здесь. У меня молоток был. Теперь его нету. Меня он забрал молоток. Где? Так, как бы нам выбраться на улицу? И я в принципе отсюда не знаю, как выбраться. Ну. Кому, ребята, понравилось? Погодите, у нас же есть подсказки. Ребят, кому понравилось видео, жмите лайк. Всем пока-пока.